а Можно будем? будем мешать? Не будем. в Кабинет доктора. Вот доктор, который первый день сегодня на приеме доктора Да, да, да. Да, да. да. есть и парафин, и ЛФК-врач есть, и массаж. То есть реабилитация полная. тут у нас да. полная. Да. уже теперь предусмотрено. Хорошо. Хорошо, спасибо. А, И до скольки вы работаете? С 8 до 8. С 8 до 8. Две смены массажистов, две смены. Я

Примут ремонт, сюда переедет психоневрологическое отделение и, возможно, переедет одна из амбулаторий. вот это мы сделать в кабинете. Ну, вы знаете о том, что в 2011 году Днепропетровскую область, как и Винницкая, и киевская, попали в так называемую медицинскую реформу. В 2011 году начался процесс непосредственно реформирования медицины в городе К сожалению, в 2013 году не до конца завершили, и в результате мы с вами имеем достаточно много проблем, связанных с... В первую очередь с тем, что услуги, которые предоставляются, они некачественные и неправильный маршрут пациента, так называемый. Для того, чтобы получить какую-то определенную услугу, наши горожане ездят в различные места. получая специализированную какую-то помощь узкого специалиста, им необходимо ездить в разные концы города. Полгода назад вместе с главными врачами мы посмотрели, каким образом можно сделать так, чтобы это действительно было достаточно удобно и комфортно для горожан. Мы понимаем, что на сегодняшний момент уже осталось небольшое количество, в том числе и медицинских учреждений в городе, в том числе врачей, которые врачей и медицинского персонала. У нас была достаточно большая проблема. Проблема связанная с тем, что у нас появилась первичная медицина, и в первичной медицине по штатному расписанию должно было быть порядка 380 человек. Узкие специалисты находились непосредственно в первичке. Это неудобно. Поэтому, когда задумывалась оптимизация, мы приняли решение и теперь это воплощаем в жизнь. В городе будет единая поликлиника, это консультационно-диагностический центр. Вот сейчас мы находимся это на базе четвертой больницы, а в дальнейшем название ее будет коммунальное предприятие, а городская поликлиника. То есть все узкие специалисты, все а, анализы, полностью все будет непосредственно только здесь. Кроме этого здесь будут находиться дневные стационары, которые необходимы нам. Мы считаем, что это очень удобно с точки зрения того, что человек в любой момент выехал, приехав сюда, получит полностью все услуги, которые необходимы. Кроме того, в городе будет единая больница. То есть четвертая и первая больница будут объединяться, и в городе будет единая больница. Это даст возможность и экономию бюджетных средств, это даст и в том числе возможность предоставлять более услуги для населения. Почему мы на это идем? Если взять Конфиденцию, которую мы получаем из государственного бюджета 2015-2016 год, это порядка 75-80 миллионов гривен на вторичную нашу медицину. Город дополнительно еще выделяет порядка до 40 миллионов гривен. Вот эти деньги мы могли бы направлять не на просто проедание на заработную плату, а могли бы действительно направлять на улучшение материальной базы. Понимаю, что сегодня, к сожалению, больница находится в очень плохом состоянии. Ну, если говорить о поликлинике, более-менее да, действительно здесь порядок. Мы в этом году предусмотрели, в том числе еще и увидели, будем делать ремонт одного из одной из ну, крыло да, поликлиники. Есть в бюджете уже, есть в бюджете и деньги на это. А второй этап который непосредственно связан с медициной, вышел приказ Министерства здравоохранения по оптимизации койко-мест. Когда мы это увидим, это будет где-то примерно в апреле месяце, после этого мы будем определять, каким образом будет уже работать наша больница, непосредственно стационары. И, знаете, у нас есть огромная проблема, проблема связана с детством. Если по взрослым у нас более-менее ситуация ну, не на самом худшем, более-менее нормальная, да, а, то детство в области реально сегодня находится на последнем месте. Мы не имеем, наша детская больница не имеет лицензии в течение уже трех лет. А, было принято решение, что все-таки детство это должно быть отдельное юридическое лицо. Сегодня мы ведем переговоры, и мы хотим сделать а, единый детский центр. Может быть, это не медицинская а, Формулировка, но я говорю так, как ну, оно, вот, как я вижу, да, ну, наверное, горожане так видят. Это медицинский, детский медицинский центр единый на базе проспекта Трубников 47. Там будет и поликлиника детская, там будет и диагностика, там будет стационар. Мы хотим полностью поставить детские площадки, полностью оградить эту территорию. Сегодня разрабатывается проект, проект практически готов на реконструкцию, потому что по новым снапам так называем там достаточно много нужно сделать. И сегодня ведутся переговоры а, о выделении этих средств из областного или же государственного бюджета. Ну, в данном случае я хотел бы сказать, что а, нам помогает в этом и народный депутат Украины Надежда Шипко. Мы вместе сегодня пытаемся, скажу, наверное, так, выбить эти деньги для того, чтобы действительно сделать медицинский центр. Я уверен, что в данном случае у нас это получится. Пожалуйста. То есть специалисты, узкие специалисты теперь сосредоточены в этом здании. Да, теперь, Здесь с сегодняшнего дня. сегодняшнего дня все узкие специалисты mm -hmm. с первички переведены непосредственно в поликлинику городской а, больницы номер четыре. Где-то в, где в апреле-мае будет уже и реформирование юридических лиц. Будет единая поликлиника и единая больница. Mm -hmm. Пожалуйста. Спасибо. Андрей а, ну, Надежда Александровна, ну, пару слов. Расскажите. Секунду. Как вы приняли? С точки зрения медицины, потому что я Да, ну что, что, нового, что мы сегодня увидели, да. что уже организовано. Да. Сейчас, секунду, теперь... секунду, подождите. Да. Вообще открываю вторую поликлинику, а, куда ж мы денемся? Ага. Сказать, что преувеличено, это даже мало сказать, страх и Потому что, в принципе, до сегодняшнего дня в амбулаториях работали узкие специалисты, при том специалист одной специальности был на Трубников 47, другой на Волгу на 3, третий в старой части города там на Антонова. Поэтому даже, чтобы если пациент пришел, ему назначили снять гидрокардиограмму, проконсультироваться в кардиолога, а если еще получить консультацию лор специалиста, то это нужно было проехать как минимум от Трубникова 47 до Антипола даже у нас сегодня, в принципе, по моему, маршруты автобусные какие хочешь ты, есть любой точки, и в принципе, если нет, то можно и организовать, если будет необходимо. Поликлиника работала у нас с 8 до, 16, до 18. Сейчас мы переформатировали график приема, у нас с 8 часов ведутся приемы специалистов, до 20 э, вечера. Все врачи находятся, потому что у нас есть возможность сейчас, у нас было по одному специалисту, допустим, был один врач. Один, сейчас у нас будет прием вести три хирурга, Почему я говорю три? Потому что у нас есть дневной хирургический стационар и есть хирургия одного дня. Вы, в принципе, с вами не смогли туда попасть, мы сейчас подняться, я вам покажу, там идет операция. У нас доктора оперируют тех больных, которые есть крыши по очные, почные которые раньше только в стационарах госпитализировали, проводили оперативное лечение. и считается наш хирургический стационар одним из лучших в У нас есть дневной терапевтический стационар для смены, где у нас работают врачи-терапевты, поэтому получить терапевтическую хирургическую помощь подразумевается как хирургическая, это все хирургические специалисты, это онкологи, травматологи, которые мы с вами урологи, они а хирургические стационары. это эндокринологи, невропатологи, кардиологи, они в нас в стационаре терапевтическом проходят лечение, которое есть в растворов. То, что снова, в принципе, на сегодняшний день, это то, что мы открываем кабинет для э, участников. У нас есть терапевт, я в принципе не показала, там где он принимает, но мы можем тоже подойти, потому что мы тут уже отвел прием раньше всех, кто пострадавших в принципе, сейчас он будет вести тех участников отдыха. Есть психолог, кабинет, который мы сами заводили. Это то новое, что мы ввели для обслуживания участников отдыха. И физиотерапевтический кабинет мы немножко раньше, благодаря функции Кависа, оборудовали всем современными необходимыми физиотерапевтическим и для разработки лечебной, фенали... лечебной физкультуры аппаратурой. Все это того, чтобы... ну в принципе те условия, которые были, мы более расширяем, делаем более доступно. Система эталонная у нас и работала, и мы сейчас ее сохраняем эталонную систему. Единственное, что мы это талонная запись с семейными врачами. Мы отдельно делаем телефонную линию, пришел на прием это больной. Медсестра семейной медицины делает, записывает тех специалистов, тех исследований, которые нужны. И больному уже говорили, что в среду, там, в четверг, 5 или 10 числа вы идете, проходите 10 такое исследование в 11 такой там специалист. Наша система, в принципе, на сегодняшний день, эта система у нас работает с больницей Мечникова мы всегда, если больной нуждается, это мы заказываем талоны, и он проходит по Сейчас будет очень тренировка система. Насколько больше специалистов сейчас Значит, на 50 человек. Ну, это имеется в виду абсолютно все, кто пришли, потому что там же и врачебный, и медсестринский, и санитарский состав. Врачей 15. А сколько у вас всего теперь работают? 290. 350 раньше... посещений в сутки это рассчитано на мощность поликлиники. А сколько раньше же была... было задействовано и сколько в перспективе будет? Значит, в свое время мы форматировали удобные этажи, чтобы, допустим, там, где у нас ремья находится, чтобы находились травматологические кабинеты, гипсовать, чтобы было удобно пациенту. Хирургический этаж, если вы обратили внимание, мы спасибо там Операционные, терапевтические этажи, где проводятся только терапевтическая специальность, диагностические на четвертом этаже, где у нас абсолютно все исследования есть. Были некоторые кабинеты, которые были закрыты, не востребованы. Мы их, учитывая, что возникла необходимость, мы их сейчас открыли, конечно, в течение недели пытались быстренько сделать ремонт, все, что мы сделали, поэтому рассадили докторов. Есть немножко, может, какое-то несоответствие сегодня, как, допустим, окулисты мы входим в двойной кабинет. Но ну, это вот ремонт мы проводим на первом этаже, и сразу будет все приведено в соответствие. Что там планируется на первом этаже, на... там где была, конечно, расширение да. вот, кабинетов поликлинических, потому что там у нас, вот, у нас есть по требованиям санпина кабинеты, которые должны иметь определенный метраж и двойной вид кабинет. Вот как у кабинет, у него процедурная, получается прием, где он ведет, и процедурная рядом. Точно так же он ведет, еще темная комната должна быть, где он сразу проверяет. Поэтому вот мы за счет этого потом уже усовершенствуем их рабочие места Какой маршрут пациент проходит по вашей больнице? То есть имеется вот зашел, да, вот с какой-то проблемой. Куда идет, идет, что он Подошел в регистратуру. Регистратура говорит, что он хочет посетить там врача и пройти обследование. Допустим, такое да. допустим, Ему дают талончик, и он поднимается на пятый этаж, доктор Кролог. Если он считает необходимым провести исследование, он назначает инфузии исследования пациенты. Здесь у нас э, урок находится на пятом этаже кабинет на четвертом этаже. Если он считает необходимым ургентных анализов, чтобы ему определиться с диагнозами, назначить лечение, он назначает ему анализы клинические, он поднимается на седьмой этаж, и в цветовом порядке у него берут эти анализы. То есть все этапы. Да, да. Необходимы мазки, тоже, в принципе, он проводит сам мазки, в лаборатории относит медсестричка и делают исследования Московского. Но для этого же надо прийти уже с направлением своего семейного врача. Нет, мы, в принципе, можно направить в принципе ее? по реформе предусмотрено, что семейный врач должен направлять на вторичный уровень. Но, к сожалению, на сегодняшний день пока это еще не отработано на уровне семейной медицины. И второе, что нас, почему мы говорим, что улучшить маршрутизацию, чтобы это было все-таки отработано и работало. Второе, конечно, ментальность нашего населения. Если они привыкли ходить в четвертую поликлинику, они не всегда, к сожалению, еще знают своего семейного врача, что крайне неправильно, они приходят к нам, чтобы не гонять их. В принципе, мы выдаем талончик и записываем на сегодняшний день, он идет специалисту, который хочет а у вас здесь есть первичная амбулатория? Спасибо.